включаем. А куда опять Тунг-Тунг делся? Его что, засосало? Да мне все равно, я ничего не вижу. Нет, я прозрел. Куда ты засасываешь мой бутерброд? Он засасывает все, что вкуснее Тунг-Тунга. А ну отдавай бутерброд назад. Так у нас теперь стало на один бутерброд больше. Да, но не для всех. Хе-хе. Ачхи! Вот правда!